Ремонт от застройщика не всегда устраивает на 100%. Сейчас я расскажу, на что обратить внимание, чтобы минимизировать потери. Итак, в первую очередь советую посетить офис или шоурум застройщика. Там можно все воочию пощупать и потрогать, из каких материалов сделано будет, какие смесители будут стоять. Обязательно запросите спецификацию. Там, как правило, будут прописаны полный перечень всех материалов. Можно посмотреть отзывы на Яндекс.Картах или просто у соседей в соцсетях. Также я советую обязательно покупать квартиру с экспертом. Во-первых, это позволит сэкономить время. Во-вторых, брокеры, как правило, бывают на многих стройках, знают всех застройщиков, и у них уже есть насмотренность того, где какой ремонт, с какой качественной отделкой. Поэтому не экономьте на покупке квартиры и доверяйте профессионалам.